Итак, продолжаем собирать мотоцикл из запчастей. Напомню, это будет мотоцикл оппозитный с приводом на коляску, ну как бы для хозяйственных нужд. Для этого я сделал, то есть подварил раму от 11 Днепра, и сегодня будем устанавливать на нее подшипники и, скорее всего, переднюю рычажную вилку. Но вначале нужно установить траверсы. Подшипники я уже купил. Подшипники на рулевую колонку, самый простой вариант, это шариковая. Есть российские качественные и такого сомнительного качества китайского, у которых мягкие шарики, они не всегда круглые. Есть также вариант переделки. Сюда ставится после небольшой переделки, там сварка нужна, токарь. Можно установить конусные, то есть роликовые подшипники от колес, от днепровских, от ураловских. Намного прочнее конструкция становится. И также есть вариант установить сюда роликовые подшипники. Они по размеру такие же точно, как шариковые. Ну, я пока не смог такие достать. Так что я прикупил российские или даже еще советские подшипнички. Очень качественные. И сальники. На подшипниках здесь указана маркировка, завод. На второй половинке ничего нет. И вот шарики тоже, которые не квадратные. Итак, какие бывают нюансы по установке? Вроде бы здесь ничего сложного. Устанавливается вот одна часть и вторая без шариков. Устанавливаем половинку, которая имеет толщину больше. Ее нужно установить или вверх, или вниз. И потом уже шарики устанавливаются, желательно на смазку, на солидол, чтобы они не высыпались. Затем вторую половинку подшипника. И все это закрывается вот таким вот пыльником, сальником, который состоит из обоймы и самой резиновое уплотнительное колечко. Так, смазку я буду использовать российского производства. Вот есть немного подешевле ВМП Авто для подшипников. Типа что-то Литова 24. Ну тут свои плюсы есть. И такая вот более дорогая есть синего цвета, тоже для подшипников. Опорные механизмы, карданные валы, подшипники. Буду наносить эту смазку синюю на подшипник и приклеивать шарики. И они потом не будут вылетать. Но так как у меня мотоцикл еще не собранный, я буду переворачивать раму. Сначала один ряд подшипников установлю, переверну и потом этот ряд. Мне так удобнее будет. Так, еще вот этот вот более толстый часть подшипничка, которая вставляется в раму с одной и с другой стороны. Бывают рамы, вот не поймут некоторые, люфтит все время. Как подшипники не меняешь, как их не затягиваешь, все равно такой люфт в передней вилке происходит. Это еще бывает по причине того, когда вставляешь вот эту вот нижнюю обойму в раму, рулевую колонку, она проваливается. У меня она вот даже немножко надо надфилем почистить. И то есть люфт происходит не у подшипника, а люфт происходит между обоймой подшипника и рулевой колонкой. То есть вот этот подшипник, он внутри рамы играет. Для этого берут какой-нибудь вороток там, или молоточек, если вдруг рама уже разбита, и несколькими ударами немножко сминают рулевую колонку и таким образом
подшипник перестает болтаться. Лево и право. Так, ну сейчас я немного надфилем почищу. Также я еще напильником плоским большим выровнял вот эту поверхность, чтобы подшипник, чтобы пыльник с обоймой плотно ложились и не было щелей между корпусом и между пыльником. Здесь выровнял фланец и с нижней стороны тоже выровнял. Так, ну все, буду надфилем очищать и устанавливать шариковый подшипник. Также при установке передняя рычажная вилка будет разобрана, вытянуты будут перья. Здесь наведу порядок, вычищу все. И отдельно сначала траверсу вставлю в подшипники, закреплю верхнюю часть. Тут гайка, шайба и где-то там еще одна гайка, которая подшипники стягивает. И потом уже в траверсы, которые будут установлены в раме, уже в них буду перья продевать. Так, такой руль я еще у себя в загажничке нашел. Уже установлена монетка раньше-позже, сигнал и рычаг сцепления и переднего тормоза. Нужно будет найти только рукоятку газа. С рычажной вилки я снял нижнюю верхнюю траверсу. Здесь две гайки с шайбами верхние на 36 миллиметров. Вот такая большая головка. И вот эта центральная, которая сверху ставится, тоже на 36. А под траверсу так, больше, наверное, на 38. Сейчас точно гляну. Или на 41. На 38 не подходит. Наверное, на 41 этот большой. Это большая гайка. Так, площадочка чистая. И резьба, смотрите, чтобы не было съеденная. Две тарелки, которые толстые, уже на своих местах. Теперь здесь наносится литол, что у кого есть. Я буду наносить синюю смазку, и вот эти шарики, которые внутри будут, они как бы приклеены будут. И сверху уже вот такую обойму, вторую часть подшипника и пыльник, сальник, брызговик, как кому нравится. На более старых мотоциклах типа Днепр 12, М72, М61, Ирбит, здесь стояли две тавотницы. Просверлено было отверстие. Здесь одна тавотница и здесь. Ну или с другой стороны. Точно не помню. Через эти тавотницы шприцом можно было закачивать смазку. И тем самым смазывались верхние и нижние подшипники на рулевой колонке. На 11-х Днепрох такого уже нет. Уже здесь экономия идет. Поэтому приходится так вот обильно наносить смазку. Так, здесь уже шарики стоят. И вторая половинка. И затем резинка и корпус сальника. Ну и точно так же переверну раму и с другой стороны сделаю.
Дальше все просто. Ставим траверсу. Это вот подшипничек у меня бэушный. Видно здесь, как его покоцало. Нужно проверить, чтобы не было заусенцев сбоку, чтобы подшипник лег на площадку ровненько. И вот эта вот гайка, которая здесь ставится, здесь важно не перепутать. Можно же и так закрутить, можно и так. Но здесь не ошибетесь, так как она вставляется в нижнюю часть верхней траверсы. Так вставляется, так не вставляется. Поэтому тут ошибиться невозможно. Вот этой вот частью большей вот так прикручивается и сверху траверса. Дальше идет шайба. Один ее язычок вставляется сюда, затягивается, и потом с этой стороны уже контрагается. Немного смазки на резьбу. Гайка на 36. Не угадал, наверное, на 41. Пойду ключ искать. Да, ключик на 41. Головки я не нашел, только такой вот рожковый. Здесь на трубу еще видно приспособа одевать, чтобы затягивать. Но здесь усилия большое не нужно, поэтому обойдусь рожковым ключиком. Так, ну, думаю, достаточно. Дальше траверса. Шайбочку покажу новенькую. Вот с язычком. Гайка с отверстием на 41 вставляется. Отверстие нужно для рулевого демпфера. Сейчас я его поищу. Вот такой вот у меня старенький еще от М72. И здесь он вставляется, и там снизу набор шайбочек. Так, вот такая вот конструкция. Шайбы железные, стальные, потом фрикционные, несколько штук между ними. И вот такая пружинистая еще. Для чего он нужен, думаю, все знаете, чтобы руль не колбасило. На колясочнике бывает, если одной рукой там держишься или в ямку попал, начинает расколбасиваться мотоцикл и можно перевернуться. На одиночках, на спортбайках он более современный, там гидравлический, здесь такая гидроопора стоит, чтобы не колбасило на больших скоростях. Но здесь все еще примитивно на шайбах. Сейчас подшипники немного перетянуты. Гайку наживем, потом уже когда мотоцикл на колесах будет стоять, немножко после первой поездки обоймочки еще немного сядут, и уже тогда будет окончательно все отрегулировано. Так, ну а теперь ставим рычажную вилку в свое место.
теперь две гаечки на 36. После того, как они будут от души затянуты, я не смотрел усилия по динамометрическому ключу. Может, кто-то знает, пусть отпишется. И потом, после уже окончательной затяжки, здесь и здесь устанавливаем два болта, которые, эти два пера, уже нижние траверсы. Здесь вот две прорези. Так, болты я поставил от ВАЗ классики. Этими болтами крепятся коренные бугеля на коленвале. Очень прочная сталь здесь. Не шатуны, а корень. Как раз длина хватает. Вот я с обратной стороны поставлю. Гайка и шайба. Все заподлицо. Аккуратно, красиво и прочно. Так, предварительно оттянули. Здесь тоже я усилия не смотрел. Поставил 80 ньютон-метр. Есть. Есть. Так, и теперь эти два болтика здесь на 17. Головка на 17. Так, на автомобиле там, кажется, 8,6, точно не помню. Или 7. Поставлю 70. Ньютон на метр. Наверное, многовато. Так, сделаем меньше. Так, попробуем 60. Есть. 60 как раз. Готово. Задний маятник для мотоцикла с ведущей коляской, конечно, отличается от обычного
МТ Днепр 11К 750. Вот этим вот сегментом под редуктор для привода коляски. Устанавливать его так же, как и обычный. Для этого потребуется, у меня вот есть новых 4 сайлентблока, 2 шайбы, 2 декоративные шайбы с болтами, вот такая вот упора, 2 болта и вот этот штырь, который одевается после того, как вилка будет уже проденута. Так, изнутри. Потом сам маятник, одной рукой не буду. Затем с другой стороны 2 сайлентблока. Когда вилка уже будет проденута с обратной стороны, одеваем этот штырь. Ну там вот последнее отверстие. В это отверстие должен попасть вот этот паз. И затягивается 2 болтами. Как раз вот в эту прорезь попадает болт. Так, удобнее будет, когда один сайлентблок одет на маятник, а не в раме торчит. Этот придется одевать. Так, пробуем затроить маятник вместе с сайлентблоком. Я не смазываю, можно там каким-нибудь силиконом смазать, солидолом. Нежелательно, он резину будет быстро стареть. Так, есть. Теперь вот эта шайбочка. Точно не помню уже. Ну, пусть пока постоит. И сайлентблоки назад. Есть. Затем вот такая зубастая шайба, чтобы держала сайлентблок. Сверху декоративная. Что-то напутал. Вовнутрь. И затяжка. С обратной стороны вот этот штырь. Можно бронзой подбить, чтобы резьбу не повредить. Когда он будет установлен, на него уже шайбу, декоративную шайбу, да, и 2 болтика. Для удобства развернул раму. Вот этот штырь уже в маятнике, и отверстие, вот этот штырь проскочил. Теперь можно ставить болты. Это даже видно. Болты здесь 2 штуки. Обязательно головка должна быть на 14 миллиметров. И шайбу здесь сверху ставить нельзя. Немного смазки, так как вот этот прилив на маятнике, он держит этот болт и не дает ему прокручиваться, когда затягиваешь снизу. Здесь я
Шайбочку поставлю. Гравирок. И вначале произведу затяжку двух болтов. Так, два болта затянуты. Эта шайба правильно стоит, блестящая. Вот для нее специальные упоры на маятнике. Сайлентблоки резиновые немного торчат с обеих сторон на одинаковое расстояние. Так, ну и теперь нужно поставить вот эти черные шайбы. Вот для них специально упора, прорезь с одной стороны и там сверху. Нужно, чтобы они потом попали туда при закручивании. И с двух сторон блестящие шайбочки. Так, немного от себятины. Здесь стоял просто гровер. И здесь шайба. Я еще поставлю металлическую, более толстую шайбу. И также с другой стороны. Здесь тоже нужно, чтобы все совпало. Так, и потом затяжка. И с этой стороны выкручу. Гровер расцарапает эту шайбу здорово. Так, ну а затягивать это все нужно в положении, когда маятник. Так, ну это до конца. Ну, примерно вот так вот, параллельно, чтобы он был параллельно нижней части рамы. Не так и не так. Вот где-то по центру. Маятник затянут, сайлентблоки, резинки, вот эти втулочки на месте. Так, смотрим, что получилось. Так, ну вот она параллельно идет. Рукой можно достать ограничителя, и также в другую сторону ход есть. Если сделать маятник затянуть слишком низко или наоборот слишком высоко упор, то он же играть будет, и он очень быстро разобьет эти втулочки резиновые. Выйдут они из строя. Поэтому нужно придерживаться середины. Так, на этом видео буду заканчивать. В следующем продолжение. Не забывайте подписываться на канал, ставить пальцы, и всем пока. Вот не поймут некоторые, люфтит все время. Как подшипники не меняешь, как их не затягиваешь, все равно такой люфт в передней вилке происходит. Это еще бывает по причине того, когда вставляешь вот эту вот нижнюю обойму в раму, рулевую колонку, она проваливается. У меня она вот даже немножко надо надфилем почистить. И то есть люфт происходит не у подшипника, а люфт происходит между обоймой подшипника и рулевой колонкой. То есть вот этот подшипник, он внутри рамы играет. А для этого
берут какой-нибудь вороток там, или молоточек, если вдруг рама уже разбита, и несколькими ударами немножко сминают рулевую колонку, и таким образом подшипник перестает болтаться. Для подшипников типа что-то литого 24, ну тут свои плюсы есть. И такая вот более дорогая есть синего цвета, тоже для подшипников. Опорные механизмы, карданные валы, подшипники. Буду наносить эту смазку синюю на подшипник и приклеивать шарики. И они потом не будут вылетать. Но так как у меня мотоцикл еще не собранный, я буду переворачивать раму. Сначала один ряд подшипников установлю, переверну, и потом этот ряд. Мне так удобнее будет. Так, еще вот этот вот более толстый часть подшипничка, которая вставляется в раму с одной и с другой стороны. Бывают рамы. Итак, продолжаем собирать мотоцикл из запчастей. Напомню, это будет мотоцикл оппозитный с приводом на коляску, ну как бы для хозяйственных нужд. Для этого я сделал, то есть подварил раму от 11-го Днепра, и сегодня будем устанавливать на нее подшипники и, скорее всего, переднюю рычажную вилку. Но вначале нужно установить траверсы. Подшипники я уже купил. Подшипники на рулевую колонку, самый простой вариант, это шариковая. Есть российские качественные и такого сомнительного качества китайского, у которых мягкие шарики, они не всегда круглые. Есть также вариант в переделке. Сюда ставится после небольшой переделки, там сварка нужна, токарь. Можно установить конусные, то есть роликовые по установке. Вроде бы здесь ничего сложного. Устанавливается вот одна часть и вторая без шариков. Устанавливаем половинку, которая имеет толщину больше. Ее нужно установить или вверх, или вниз. И потом уже шарики устанавливаются, желательно на смазку, на солидол, чтобы они не высыпались. Затем вторую половинку подшипника. И все это закрывается вот таким вот пыльником, сальником, который состоит из обоймы и самой резиновое уплотнительное колечко. Так, смазку я буду использовать российского производства. Вот есть немного подешевле в МП-авто подшипники от колес, от днепровских, от ураловских. Намного прочнее конструкция становится. И также есть вариант установить сюда роликовые подшипники. Они по размеру такие же точно, как шариковые. Ну, я пока не смог такие достать. Так что я прикупил российские или даже еще советские подшипнички. Очень качественные. И сальники. На подшипниках здесь указана маркировка, завод. На второй половинке ничего нет. И вот шарики тоже, которые не квадратные. Итак, какие бывают нюансы.